Объясни, пожалуйста, как в DaVinci сделать звуковой эффект разговора по телефону? Чувак, это очень легко сделать. Смотри, сначала тыкаешь на свою дорожку и переходишь во вкладку Fairlights. Далее щелкаешь 2 раза по эквалайзеру и в появившемся окне в пресетах выбираешь Telephone эффект. На самом деле, он так бесит, всегда выпендривается и ведет себя так, как будто все знает. Чё ты сказал? Да если б не я, хуй бы ты разобрался. Ты вообще...